Если после сильного затяжного кашля болит слева со спины, ниже лопатки и ближе к боку, это скорее всего перегрузка межреберных мышц или мышц, которые удерживают ребра и диафрагму. При каждом кашле грудная клетка сжимается. И если кашель был сильный, то идет спазм. Особенно страдает зона нижнего угла лопатки и косые мышцы живота. Боль при повторном кашле – это типичная миофасциальная боль. Но сначала вам нужно исключить внутреннюю патологию, проверить свои легкие, почки и селезенку. Если, конечно, у вас есть сомнения. А уже потом ложимся на бок, больной стороной вверх, подложите небольшой валик или свернутое полотенце под другой бок, под нижние ребра и подышите в больную зону. Также можете положить свою кисть на ребра, чтобы на вдохе грудная клетка, когда раскрывалась, под пальцами раскрывались ребра. Подышите так 5 минут. Это поможет снять спазм и убрать болевой сигнал при кашле. У меня также доступны видеокурсы по различным зонам. В каждом есть урок по самодиагностике и дыхательной практике, а также вход в телеграм-канал, где я почти каждый день выкладываю полезные видео. Подпишитесь, а то ведь потеряете. Ссылка в шапке профиля.